шоке. Проверяя лайфхак из ТикТока по уменьшению красноты кожи после ожога. Первое, что советовала дерматолог из ТикТока, это использовать гиалуронку и желательно что-нибудь охлаждающее, потому что кожа горит в таком состоянии. И среди своих продуктов я нашла такое. Маска от Voice, я ее положила в холодильник на пару минут. Как мне хорошо. Прошло 15 минут. Можете сравнить, насколько лучше стала выглядеть кожа после всего лишь одной маски. Следующий — это супер увлажняющий крем. Тут и сквалан, и алантаин, и гиалуроновая кислота. Он достаточно легкий, что нам и надо. Жирные крема в таком состоянии не надо использовать. У меня еще красный нос, но это намного лучше, чем было 20 минут назад. Если вы не хотите брать целый набор, то имейте в виду, в Золотом Яблоке они продаются поштучно.